меня зовут Нина. Сегодня я с вами поделюсь рецептом огурцы по-польски. Для этого нам потребуется килограмм огурцов, полстакана воды, полстакана растительного масла, полстакана сахара. Также чуть меньше 2 столовых ложек соли, вот мы приготовили тут ложечку, и головка чеснока, уксус, пучок петрушки. Обязательно нужно промыть хорошо огурцы. И как видите, я уже обрезала кончики. Это для удобства, и они нам уже не понадобятся. Когда мы промыли огурцы, мы начинаем их нарезать. Самый главный процесс – это правильно нарезать огурцы. Соответственно, мы делим их на половинки, и потом еще на половинки, и можно даже еще на половинки. И получается вот такие брусочки 5-6 сантиметров. Ну, можно измельчить, кому кажется слишком длинно. У нас на столе стоят 3 пол-литровые баночки. Их обязательно нужно простерилизовать. Если у вас есть посудомоечная машина, она отлично с этим справится. Если нет, то их можно простерилизовать в духовке. Было бы хорошо, если эти огурцы были домашними. Это самый важный момент, потому что консервация хранится достаточно долго. И, соответственно, все, что есть в огурчиках, все попадает в рассол, и потом мы все кушаем с вами вместе. Также для наших огурчиков нам потребуется петрушка. Да? Петрушку я использую тоже домашнюю, она тоже с грядки, но кроме петрушки вы также можете использовать сельдерей. Возможно, у кого-то на грядке растет сельдерей, он прекрасно заменит нам петрушку, и он придаст особый аромат, пикантность, особый вкус нашим огурчикам. Рецепт называется по-польски, поэтому он достаточно пикантный, так как мы используем чеснок. Соответственно, они получаются с ароматным чесночным запахом, очень сладенькие, в меру соленые и сочные. Вот мы порезали наш последний огурчик. Головку чеснока здесь я почистила. Его нужно порезать. Режем не очень мелко. Порезали наш чеснок, мы его полностью добавляем к нашим огурцам. Теперь мы порежем нашу петрушку. Предварительно помыла. Ну и примерно вот такой пучок. Можете положить чуть больше или чуть меньше. Если чуть больше, то будет ароматнее. Таким образом мы сделали наш рассол. Мы сейчас это все помешаем и оставим на 2-4 часа. Наши огурчики дали сок. У нас получился вот такой вот рассол красивый. И сейчас мы должны наложить наши огурцы в нашу тару, предварительно приготовленную. Пол-литровые баночки. Можно также и делать в литровых банках. Так, мы начинаем накладывать, желательно накладывать поплотнее, я буду это делать руками. Стараемся придавливать поплотнее, так вот, желательно не оставлять там пустоты. Не забываем складывать нашу петрушку, также не забываем складывать наш чесночок. Заготовлена кастрюля. Кастрюля высокая, у меня на 6 литров, да, на 5 с лишним. И положила туда полотенце. Крышки мы просто прикрываем, но мы их не закручиваем. Это важный момент при стерилизации, чтобы они не взорвались, наши баночки. Ставим на максимальное и ждем, когда наша кастрюля закипит.
После закипания нашей воды, в данном случае нам нужно поставить 10-12 минут на таймере, так как баночки наши маленькие, и ждать. Вот такие огурчики мы получили. Очень ароматные, сочные, с пикантным чесночным вкусом. Кушать их можно на следующий день после приготовления. Готовьте дома. Приятного аппетита!